Глядачам обласного в ефірі пряма мова. І сьогодні у нас в студії Тетяна Шевченко, директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І ми сьогодні будемо говорити про молодіжну політику, а також сімейну. Вітаю вас, пані Тетяно. Я отже, перше запитання говорять, що здорова держава починається із здорової родини. Ви з цим погоджуєтесь. Ну, абсолютно так. И именно центры социальных служб и задания центров, как можно сказать, работать с семьями, которые оказались в сложной жизненной ситуации, помочь этим семьям преодолеть жизненные кризисы и как бы вылечить эти семьи, так условно, если исходя из вашего вопроса. То семьи, с которыми работают центры социальных служб, категории семей, это семьи, в которых есть инвалиды или родители, или дети, инвалиды это родители которые употребляют алкогольные напитки это э, которые родители находятся э, члены семей находятся в местах заключения одинокие матери тоже попадают под категорию наших семей так это благополучные родины можно сказать да а? это семьи которые попали в сложные жизненные обстоятельства и сами не могут преодолеть их сколько на облик у вас таких родин Ну, зараз я можу вам сказати за э, статистические дані за перший квартал, то э, в центры соціальних служб в система трьох тисяч сімей, і в них э, почти п'ять тисяч дітей. Говорять, що родина це ячейка суспільства. Як сьогодні держава працює над зміцненням родин, можливо, якісь програми. Девять. Ну, программ принято за последние годы очень много, и все эти программы, слава богу, действуют, и никто эти программы не отменял, и курс, который был задан раньше, еще начиная с 2008 года, поддерживается и сейчас. То есть, вот... Мы, как Центр социальных служб, и, я думаю, все субъекты социальной работы, и службы, которые задействованы в работе с семьями, призваны на то, чтобы поддерживать семьи, создавать новые семьи приемные семьи, детские дома семейного типа. Также это та категория, с которой мы работаем. А какие самые программы, какие больше меньше такие интересные и действительно... Областные или вас областные. интересуют? Ну, у нас... Э, в але Державне, но в области? Державня, але, в есть Загальна держава державна програма підтримки сім'ї до 2012 року прийнята соціальна стратегія подолання профілактики соціального середства. І це такий документ, в якому виписані всі заходи, які направлені на те, щоб не допустити і соціального тема соціального сірі найбільше гострою стоїть сьогодні, так. Ну, Если обратиться к, к статистике, то, на жаль, цифры говорят о том, что биологических сирот, именно те, у которых родители там погибли или умерли, их становится с каждым годом все меньше и меньше, но больше становится именно социальных сирот. Это дети, у которых родители, оба родители, один из родителей живы, и которые по тем или иным причинам находятся в интернатах. Створюючи родину, багато е, сімей стикаються з якимись побутовими проблемами. Що сьогодні таким молодим парам пропонується на рівні держави і області для того, щоб жити в злагоді, в мирі, народжувати ну, зараз дітей, продовжувати нашу націю. Вот на 17 июня назначены э, будут парламентские слухания, которые будут как раз касаться семейной политики. И там очень много вопросов э, выносится. Один из них, чтобы была принята державная программа э, по формированию навыков відповідального батьківства. И это очень интересная программа, которая... А взагалі, была... семейная политика останнім часом изменилась, или нет? Раньше была такая какая-то коммунистическая идеология, там, побудова родины. Сейчас, возможно, какая-то более-менее европейская. Какая она политика, эта семейная? Ну, мне кажется, что, наверное, все-таки что значит европейская? Если так говорить, то наверное, все-таки как было в Советском Союзе, семья, ячейка общества, то, наверное, как бы сейчас это и остается тоже в приоритете, что все-таки если это нормально здоровая семья, то Это здорово, тому що все закладывается в сім'ї, всі відносини, і весь примір діти в майбутньому черпають з того, як було заложено в сім'ї. Одна з програм, яка втілювалася на території області, це дитина у родину. Відомо, що діти, які віддавалися в інтернати, були соціально не адаптовадаптовані і повторювали помилки своїх батьків. І потім у майбутньому також відмовлялися від своїх дітей. Яка зараз ситуація? Скільки таких дітей? І взагалі як втілюється ця програма і ці ініціативи? Ну я хочу сказать, что действительно э, эта программа, ну назовем ее так, эта программа, она работает и она должна быть и продолжаться, потому что, как мы уже говорили, социальные сироты, они не, количество этих детей, к сожалению, не уменьшается. И начнем с того, что говорит, что у ребенка, давайте, и есть права, как у каждого человека, и право ребенка находиться в семье. Просто не всегда это право и у него соблюдено. И, не всегда мы спрашиваем мнение ребенка, где ребенку лучше. Вопрос в том, что сейчас очень низкий воспитательный потенциал семьи. И поэтому мы, мы вот как социальные работники, мы призваны к тому, чтобы помочь семье организовать всех субъектов социальной работы для того, чтобы ребенок не допустить того, чтобы ребенок оказался в интернатной системе. Вот как раз сегодня мы проводили собеседование с работниками Сумского центра да, и мониторили. Вообще в области сейчас вот 63 ребенка, которые на сегодняшний день у нас находятся по заявлению матери. И это дети, э, не сироты, у которых оба родителя живы. Но вот одна семья сегодня, пример, по городу Сумы. Эта история длится очень давно. Это многодетная семья, в которой семь детей пятеро детей или четверо детей находятся в интернатном учреждении, потому что семья проживает в общежитии, в маленькой комнате 12 квадратных метров. И мама после... говорит о том, что мы просто физически не можем здесь ну, размещаться все как бы вместе, при том, что ее старшая дочка родила уже ребенка, то есть еще там добавились дети. Но это как бы ненормальная ситуация, и мы вот решали сегодня, что можно сделать, к кому можно обратиться, чтобы помочь этой семье забрать своих детей. Потому что дети, находясь в интернате... Почему же на житловые и пусть квартиры. Ну вот разбирались сегодня и искали пути решения. А какие перспективы? У этой семьи? Так, у такой родины, у подобных родин. Ну, понимаете, тут... Ну, даже... так вышло, что у них пятеро детей, ну, трешечки на Пятеро детей в интернате, да. Ну, тут много, много факторов. Но, понимаете, прежде чем мы решим... Тут должно быть поменено вообще отношение людей, общества к интернату. На нас все-таки немножечко давлеет вот прошлое Советского Союза. Это та система, когда мы не знали об интернатах. Это были закрытые учреждения, и мы вот росли, не зная, что есть где-то там дети-сироты, в отличие от того, что сейчас как бы более-менее эта тема время от времени где-то там освещается. Хотя, считаю, недостаточно. И если бы просто больше было было по информенности о том, что переживают дети в интернатах, о том, что э, есть такие уже научно доказанные факты, если ребенок провел три года в доме малютки от рождения, он никогда в своем развитии не наверстает своих сверстников. А почему? Какая причина? Ну, причин здесь очень много, когда… И, наоборот, кажется, что там такая себе школа выживания, еще они больше адаптованы до этому жизни, и они просто цепляются за него. Ну вот видите, это опять-таки ошибочное мнение, потому что то, Можливо, что... Возможно, с какими-то с я это говорю. Но если мы обратимся к психологии и с точки зрения того, что переживает ребенок, который на, э, находится в интернате, если мы говорим о новорожденном ребенке, от которого отказалась мама и который уже не имеет своего прошлого, угу. а каждому угу. человеку очень важно знать свою социальную историю, свои корни. социальные связи, корни. свои как бы корни. Потом физически работники дома, допустим, вот малютки, если мы берем, они физически не могут э, оказать всем детям внимание, правильно? Они там всех выложили в определенное время и раздали там бутылочки, дети едят. А если ребенок в это время не хочет кушать, ну это вам так просто примитивно, вот рассказываю, а он захотел бы кушать там через два часа, к нему никто не подойдет, правильно? В ну, большинстве И никто ему не уделит внимания тогда, когда у него Может, возникнет... Возможно, дисциплина а у него с этом... ведь выпрацовываете, и а он уже... Ну вот поэтому мы тоже недавно э, обсуждали вопрос у себя на работе о том, что жур... для журналистов надо провести тренинг. Я наоборот, поки намагаюсь вам для того, чтобы разговор была цікава, и тому намагаюсь из всех точек зору педицию. Потому что дети, которые растут в интернатах, у них, у них нет навычек общения в семье, они не видят модели поведения в семье, они не видят даже элементарно, то, как там ссорятся родители. Да, потом как они мерятся о том как когда они создают свои семьи в будущем а у них нет модели поведения в семье они не могут в дальнейшем выстроить свои семьи и если мы так проследим статистику опять таки у -у -у. чаще всего у нас сейчас оказываются мамы которые отказываются от своих детей которые вот поступают у нас в центр матери ребенка это дети из числа детей сирот которые это Вони підтверджуються, що ті діти, від от яких відмовились з маличку, вони також відмовляються від от своїх дітей. Вони повторюють, да, таке Да, в большинстве случаев, к сожалению, есть ісключення, безусловно, есть ну, из каждого кожного, как бы, да, правила, есть ісключення, і тут точно так же, але в большинстве случаев да. Взагалі, сколько детей было видно в дитячі будинки семейного типа? Это одна из таких форм социализации детей, адаптувати их до нормального життя и одна из приоритетных форм, так? Ну, как вам сказать, более правильно? Центры социальных служб как раз-таки занимаются поиском приемных родителей, которые готовы взять на воспитание детей. За последний год, к сожалению, немножко у нас изменились, ну, не то чтобы приоритеты, задания от центров немножко расширили, поэтому этим мы, безусловно, занимались, но не так, как вот последние два года, когда мы проводили широкие информационные кампании, где рассказывали о том, как важно детям быть в семейных формах, о том, как государство все-таки поддерживает приемных родителей. И несмотря на то, что вот такая ситуация экономическая в стране, то выплаты на приемных детей государство выплачивает. И эти выплаты остались как бы не тронуты, не измененные, не уменьшенные. И как было два прожиточных минимума до да, всей этой да, кризисной ситуации в стране, так эти деньги и остались выплачивать. Mm -hmm. Точно так же 35% одному из приемных родителей государство как в виде заработной платы от суммы на ребенка, вы, каждому родителю выплачивает. Но вот за последний год у нас уменьшилось количество желающих э, создать приемные ну, семьи, детские семейного угу. дома семейного а типа. А сколько раз их? Ну, например, по сумам. Сейчас у нас в, в суммах приемных семей, э, сейчас я вам скажу, у нас 22 детских дома семейного типа. И, по-моему, 155 приемных сил. Вот не сбившись сечение с каждым роком? Ну, за... принято 5 роков, то мы ну вот зараз... если за 5 лет, то был у нас пик создания, это 2012 12-13 год. Вот сейчас, к сожалению, говорю, в 2014 году немножечко, но я думаю, что... А взагалі на фоне Украины, как мы Виглядаемо. У нас такие славные традиции. Задается Александра Деревьевская, да, первая? Да, да, Мати да. Героиня, которая всыновила детей тобто, ну, Сумчина, и начала выховывать. И, собственно, одна из таких знаковых областей, на да. эта форма так започаткована и Да, и, в принципе, одни из первых создателей детских домов семейного типа тоже были в нашей области. Это вот Нина Чернявская, это... Неля. Да. да. да, да, Сильванская. Это вот одни из... И Ольга Неня, да. Это одни из первых, которые были, создавали в Украине вообще детские дома семейного типа. Традиция это у нас как бы, да, сильно. Низько громадских организаций тоже працюет над этой темой. С кем взагалі вы сотрудничаете С питанием молодежной, это семейной политики. Какие проекты, возможно, вы Або плануете? запроводы ты ну, сейчас мы продолжаем работать и более плотно работаем. С общественной организацией вот Нина Васильевна Чернявская с Калиновым ГРОНом, у нее есть очень неплохие задумки. Вот она именно как раз-таки работает над пилотным проектом, чтобы закрыть и интер, как, интернат uh -huh. сделать, ну, по закрытию интерната в Сумской области. Но ну, это как бы у нее идея будущего. Вот. Ну були постанови відповідні кабінету міністрів, а також інші нормативно-правові акти про деінстуалізацію, правильно чи неправильно це слово прочитала про реформування інтернатних закладів. Наскільки взагалі це прийнятна ідея? і Наскільки сьогодні готові всі відмовитися? Від Ці невже всі зразу так візьмуть і усиновлять дітей? Ну, я думаю, что общество наше, наверное, еще к этому не готово. Программа принята, но это немножечко как бы не те нормативные документы, по которым работают центры социальных служб. И поэтому мы как бы в эту парафию мы не вмешиваемся. Интернет у нас в основном это э, в меню парафия Министерства образования и Министерства социальной политики и здравоохранения, а то какие-то там специализированные интернаты. Наша задача, вот как центров социальных служб, мы должны не допускать попадания детей в интернаты. Если уже туда попал ребенок, мы должны проработать семью настолько, чтобы можно было забрать этих детей. Я уже об этом говорила. Ну и еще одна из таких задач, которые мы себе сейчас поставили, и вот совместно работаем с Ниной Васильевной, на то, чтобы провести информационную разъяснительную кампанию. Uh -huh. Я вот хочу просто привести пример. В Англии где-то в 30-х, по-моему, годах, сейчас ошибусь, может uh -huh. быть, но был такой ученый-психолог Джон Боли по-моему, его фамилия, который с группой ученых-психологов просто снял фильм о мальчике 9 лет, который на 9 дней попал в, uh -huh. в интернат. И этот ребенок, были установлены камеры, его мама рожала, и просто ей некуда было, второго ребенка, ей некуда было деть этого мальчика. И вот на 9 дней он был помещен в интернат. И все 9 дней камеры снимали о том, как страдает ребенок, как он переносит тяжелую разлуку с матерью, что за 9 дней с ним происходит после того, как был э, отснят этот фильм, этот фильм был показан э, по центральным каналам Великобритании. И этот фильм произвел эффект разорвавшейся бомбы. После этого в Великобритании через несколько дней постепенно интернатная система была ликвидирована. Поэтому вот я верю в то, что у нас появится такой или фильм, или книга, или передача, для того, чтобы поменять сознание людей. Когда людей, да, вот критически массы населения дойдет то что как как детям в интернате, что переживают дети, находясь там, детская угу. психика, насколько страдает, то я думаю, тогда резко поменяется. А взагалі, как як проконтролювати, как там ситуация? Когда вы проезжаете, безумовно, все чисто, все гладко, все готовились, все показывают, как все шатно, как все гарно, как взагалі выявить, там, возможно, педагог, там, голос, або, возможно, физическую силу застосовує, или не ну, некорректно поводится. Такая информация, конечно, там, но ну, просачивается и доходит но как бы мне некорректно судить об интернатах. Я не работник, то, что там происходит. Я не работник интернатной системы. Я не, мы не посещаем интернаты, потому mm -hmm. что мы работаем именно с семьями, которые, у которых дети попали. На том у вас есть центр матери и детины, Когда женщина, которая планирует відмовитися от від ее э, размещают там, и она имеет возможность побыть с дитиной, и психологи впевнені, що ці хвилини, ці дні все ж таки умовлять її залишити дитину. Да, безусловно, Як это... Как он работает или не работает? Зараз, сколько зараз там таких матусь? Городе... Какой эффект от его деятельности? В городе Сумы существует, есть такой центр матери и ребенка, это коммунальное учреждение именно города Сумы. И по их нормативным документам, по, их положению, может там находиться, могут находиться только жительницы СУМ. Угу. На сегодняшний день были изменены, внесены на сессии Горсовета изменения в положение, чтобы могли туда помещаться именно семьи, которые переселенцев, вот вынужденных переселенцев с Донецкой и Луганской областей. Продыхал. Вот, что... поговорим про переселенцев. Почему это я говорю про это, это учреждение, потому что оно ну, финансируется оно из местного бюджета. Угу. На сегодняшний день э, и вообще. В принципе, за вот, год работы 14 за 13 то это учреждение работает на полную мощность. Там оно рассчитано на 10 койко мест, mm -hmm. то есть заполняемость у них 100%. Чи слідкували, чи не слідкували за такою динамікою социальную кризи, социальной ситуации в державі, як взагалі кількість людей, яких матусяки там, намагаются отмовать, или хотят если детей растают, или да. Как-то у нас в области она держится вот на стабильном уровне. Эта ситуация у нас даже есть такой как бы пункт отчета в нашей статистической звидности. За первый квартал у нас было две мамы, которые хотели, имели намерение отказаться от новорожденного ребенка. Одна мама изменила свои Самые из экономичных да причин. У одной было мамы сложные заболевания у детей. Ребенок родился с инвалидностью, угу. и она сразу же отказалась от ребенка. Одна именно тоже из экономических причин. Сейчас она находится в центре матери ребенка. И тоже так, допомагает или не допомагает. Это центр, матери, центр конечно, матери. безусловно. Потому что вы не поним, ну, не представляете себе, с каким очень низким э, потенциалом, с какими низкими знаниями иногда находятся там вот, ну, молодые мамочки. Uh -huh. И когда поговорив с ними, действительно ты понимаешь, вот буквально недавно у нас был случай, что молодая она, девочка, она сама из неблагополучной семьи, э, она провела в основном свои там, годы детства в интернатной системе при живой маме. Вот. Она родила ребенка, и тоже там, папа не совсем из благополучной семьи. Она просто не знает, что делать с этим ребенком. Ее никто никогда этому не учил. Она просто вот, даже не умеет любить своего ребенка. Она не умеет за, за нем заботиться. Она не знает, что делать. В центре есть медицинский работник, который их учит. Есть социальные педагоги, так, которые... Психологи, да. Так. Они учат, они помогают, они рассказывают. Сьогодні одна з категорій родин, які потребують допомоги держави, це родини воїнів АТО. Чи звертаються до вас такі родини з якими саме проблемами, що допомогли вже яким чином? Да, непосред... да, Центр соціальних служб зараз займаються категорією сімей. Для нас це нова функція. 18 марта був прийнят указ президента. За номером 150, который называется Прододатковые заходы счет до социальной захисту участников антитеррористичной операции. На исполнение этого указа президента было в области принято распоряжение головы областной державной администрации, которым именно было дано доручение Центрам социальных служб проводить социальное инспектирование этой категории семьи с целью выявления их социальных потребности и решения. Вот, то на сегодняшний день э, нами было... Были обучены Министерством социальной политики специалисты областного центра, которые ездили туда на семинары и тренинги, потому что просто так заходить в эти семьи, не обладая никакими знаниями, ну, это была бы ошибка, это было бы неправильно. Специалисты областного центра уже обучили специалистов районных центров. У нас проведены тренинги, разработаны методические рекомендации, разработана дорожная карта в помощь работникам, которые пойдут mm -hmm. в эти семьи. Помогла нам Сумская вот тоже областная организация Лига социальных э, работников, которая входит во всю украинскую лигу. Они тоже присылали нам тренеров, раздаточные материалы, и вот за этот короткий промежуток времени с 18 марта мы смогли обучить людей, подготовить, чтобы они на первом этапе могли оказывать социальные услуги этой категории семей. На сегодняшний день 423 семьи проинспектировано в области у нас в этих семьях ну, больше, 300 тысяч, больше 300 детей. Також у нас є одна із категорій людей, які приїздять на Сумщину, це з Донецької та Луганської областей, тимчасово переміщені. Вони також потребують вашої допомоги, допомоги держави. Розкажіть, будь ласка, на перших етапах, де вони да, безусловно. Могуть, они где вы не можете взагали претендовать на дах над головой. Нуждаются в этой помощи, в нашей прежде всего поддержке вообще всех людей, да, и центры социальных служб, исходя из своего названия, тоже, конечно, занимаются сейчас этой категорией людей. У нас в области более 14 тысяч таких семей и более 3 тысяч детей непосредственно к нам центр социальных служб обратились полторы тысячи семей, и в них где-то более двух тысяч детей. Все эти семьи взяты под социальное сопровождение. Вот. они Проживают некоторые семьи, приехали к своим родственникам, для некоторых семей сняли квартиры, потому что они сами сняли, потому что мной некоторые там стали уже все, которые обратились к нам, обращаются в департамент в департамент управления социального, социальной защиты населения, получают они выплаты. Они, они размещаются о суммах, например, там по районах. Но, я говорю, вот 423 семьи, с которыми мы работали, это семьи все по области. Угу. Есть, например, вот как в Тростенецком районе, там есть семьи, которым бесплатно дали в селах дома, и люди согласились там жить, и уже там завели огороды, и уже детей поддавали в школу, в детские сады, и намерены здесь, ну, в Сумской области уже оставаться. Не повертаться на да. схит. А одна из проблем, с которой они стыкаются, это также працевлаштование. Они все специфичные профессии. гірновидобувна, шахтарі, як саме їм тут працевлаштуватись? Чи є якась програма і політика для того, щоб адаптувати і допомогти їм заробляти гроші? Ну кабудувати свої родини? Непосредственно трудоустройство мы не занимаемся, этим занимается Центр занятости, но на заседании областного штаба э, этот вопрос выносился, и я знаю, насколько вот я знаю, мы получили эту такую целую брошюру, где расписано каждый, который зарегистрированный человек, приехавший в нашу область из мест Донец Донецкой и Луганской областей, там написано, кем они работали у себя дома, кем они могут работать у нас в Сумской области, и это работа в области ведется по трудоустройству. И ну, знаю те семьи, с которыми работали мы, многие там работают не по специальности, и ну, как бы люди рады любой работе. Вы нашли все таки свои миссии рабочие. да, и просто в области ведется поддержка этих семей. И... Вы говорите, что эти родины с травматичным синдромом приезжают сюда, или работают с ними психологи, или действительно это помечают и констатуют? Да, безусловно, конечно, это ощущается по этим людям. И э, как, вот, так как мы непосредственно работаем с этими людьми, нами были разработаны методические рекомендации для специалистов наших, которые могли бы ну, Оказати першу допомогу, да. да. Но якщо учитывать того, що в принципі з такою категорією людей повинні працювати работать професіональні психологи. А в центрах в Штатах в центрах соціальних служб немає ні одного психолога. Ну, Ми все ж таки зможемо досягти э, спільного результату, здорову родину, здорову державу. Я вам дуже вдячна за те, що ви взяли участь у нашому прямому ефірі. А Нашим глядачам нагадаю, що у нас студії була Тетяна Шевченко, директор обласного центру. социальных служб для семьи, детей и молодежи. Всем дякую за увагу, бережите себя.